Кашель. Выдирают тебя из себя, кашляю. Раковой опухолью, спрутом пророс всю меня изнутри. Уже и не разберешь, где я, где ты. И я это я ли? Или уже модифицированный ты? Китайский Новый год, щебет синичек за окном, предощущение весны и начало новой жизни. Надеюсь, мой организм сумеет отвоевать независимость и победить тебя в этой схватке. Я выкашляю тебя и обрету свободу и покой. Да и старые часы с боем вновь пошли. А это верный знак того, что время сдвинулось с мертвой точки и движется дальше.